Вітаю з вами інформаційно аналітична програма Село та Люди. Програма, в якій ми говоримо про найголовніші події нашої аграрної країни, а також про життя людей за межами великих міст. Поголів'я птиці в Україні в 2013 році збільшиться на 7%, Прогнозує Мінагропрод. Згідно з прогнозами цього року, поголів'я птиці в сільгоспідприємствах зрости на 128,2 мільйона голів, тобто на 9%. Разом з цим нам також вдалося закріпити тенденцію до нарощування в господарствах населення, заявив Микола Присяжнюк. Мінагропрод очікує, що до кінця року поголів'я птиці в господарствах населення збільшиться на 4,6% до 100,5 мільйона голів. Низькі ціни на картоплю протягом останніх двох сезонів стримують зацікавленість картопляним бізнесом, заявив генеральний директор українського клубу аграрного бізнесу Володимир Лапа на голландсько-українському форумі прибуткове виробництво картоплі в Україні. Тим не менш, за словами лапи, оптові ціни на картоплю взимку 2012-2013 року зросли до рівня гривні 30 копійок за кілограм, що може покрити втрати на виробництво і підтримати інтерес виробників до цієї культури цього року. Партнер програми Агрофірма «Сади України більше 30 тисяч квадратних метрів під сучасною сільгосптехнікою, новітнім обладнанням, насінневим матеріалом та засобами для захисту рослин. 460 компаній, із яких 120 іноземних, із 21 країни світу. Більше 19 тисяч фахівців. В Києві пройшла інтерагровиставка. Підсумка виставки «Інтерагро» вкотре підтвердили її лідерські позиції серед сільськогосподарських виставок форумів України та країн СНД. Кращі з кращих з'їхалися на три дні, щоб показати і побачити, з чим аграрії виробники підійшли до нового сільськогосподарського року. Була широко представлена нова техніка, технології для виробництва зернової продукції, обладнання для зберігання та переробки зернових та олійних культур, виробництва комбікормів, обладнання для елеваторів та хлібоприймальних пунктів. Омельною, крупяної промисловості і чи не найголовніше якісний націнневий матеріал. Ми на этой виставці предлагаємо ознайомитися з нашим абсолютно всім спектром гібридів. От ранніх, від ранніх гібридів до поздніх. Представляємо образці наших гібридів, тобто потенціальний клієнт може на них вочію посмотрети, убедитися в качестві і в качестві доробки, в протравці. Взагалі, агрофірма сади України на Інтерагро вже не один десяток років. Фахівці мають власну статистику, яка показує, кількість клієнтів після виставки зростає. Власне, спрацьовує тут не тільки реклама, а й найголовніше заслужена добра репутація. Компанія отримала сертифікати якості на всі гібриди соняшника і кукурудзи, і результати якості вищі за стандарти. Ежегодно присутствуем, как бы участвуем в выставке АГРО-2000, э, ну начиная э, как АГРО-2000 в данный момент агра 2013, предоставляем свою продукцию, потому что в данный момент она актуальна, как бы сейчас аграрии находятся на стадии в той стадии, когда необходимо закупать семенной материал. Частично уже, конечно, закупил, закупили аграрии, которые у нас и это показывают наши продажи в этом году, э, есть, которые еще не закупили, не могли определиться и находятся в поиске качественных семян, которые мы готовы предоставить. Спостерігається така тенденція, що кожного року все більше і більше клієнтів, все більше і більше клієнтів цікавляться якісним пасівним матеріалом, тому що розуміють, що насіння це саме головне, що посієш, та й пожнах як кажуть. Понравилась нам виставка, дуже цікава. З кожним роком все більше і більше представлені виробники, продавці. Окрім виставкового форуму, в конференц-залах павільйонів пройшли дискусії та семінари по тваринництву, овочівництву логістиці, круглі столи зібрали бізнес-форуми на міжнародних конференціях. Обговорювали, як підняти рентабельність аграрного комплексу України. Працювали під єдиним гаслом. На найкращих в світі українських землях мають бути найкращі врожаї. Партнер програми всеукраїнський банк розвитку. Як придбати нову техніку, якщо на неї не вистачає коштів? Про цікаві банківські пропозиції, а також про партнерські програми агрокредитування в нашому наступному сюжеті напередодні посівної кампанії 2013 року перед багатьма аграріями стоїть питання оновлення технічного парку. Та як показує практика, коштів на це вистачає не в усіх. Тому й виникає потреба залучення додаткових фінансових ресурсів. Вадим Загнойко, представник Всеукраїнського банку розвитку, каже, в час, коли світова економіка намагається оправитися від кризи, не зацікавитися таким сектором бізнесу, як аграрний, було б невірно. Наш банк орієнтований на совершенно різнопланове господарства, будь-то невеликі а кріпке хазяйство, площі яких составляють сотні гектар, або будь-то крупне. Агрохолдинги. Что сейчас интересного всеукраинский банк развития предлагает рынку? Всем без исключения агрария, мы предлагаем программу на пополнение оборотных средств. Это размещение, привлечение краткосрочных кредитов по процентную ставку от 19% годовые в гривне. Чите на текущий момент до ставка является достатньо конкурентной і достаточно интересной на фоні наших коллег-конкурентов. Всеукраїнський банк розвитку тісно співпрацює із рядом компаній, котрі лідирують на ринку сільгосптехніки та сільгосппродукції. Це бізон імпорт, «Россельмаш», донцнап, українська овочева компанія. Саме з цими підприємствами банк розробляє та успішно втілює програми агрокредитування. Ну и особо хотелось бы отметить нашу э, совместную программу по кредитованию аграрного бизнеса. То есть у нас есть совместная программа для наших покупателей, которые могут воспользоваться э, кредитным ресурсом, который предоставляет банк ВБР и закупить у нас технику. То есть тоже очень хорошие проценты и быстро работает банк, очень быстро обрабатывает заявки. И, э, есть возможность получить хорошее кредитование в данном банке. Э, ввиду того, что Здесь в проекте задействованы три партнера, непосредственно заемщик, покупатель техники, продавец техники, одна из компаний, о которых я сказал ранее, и банк. В общем-то, деля риски на троих, мы можем говорить о даже более низкой ставке, чем я сказал ранее, то есть ставки по кредитам в рамках партнерских программ на приобретение сельскохозяйственной техники могут составлять от, даже от 2% годовых. І банківські фахівці, і представники лідируючих компаній-виробників сільгосптехніки та сільгоспродукції впевнені вивести аграрний комплекс України з кризи можуть тільки об'єднані можливості. Тому, прораховуючи всі ризики, допомагають один одному. Про підготовку аграріїв Харківщини до весняних робіт говоримо із директором департаменту агропромислового розвитку Харківської обласної державної адміністрації Віталієм Пановим. Партнер программы – всеукраинский банк «Розвитко». Здравствуйте, Виталий Владимирович. День. Мы рады приветствовать вас в нашей студии. И можно ли вам задать несколько вопросов? Сейчас мы стоим на пороге весенних работ. И прежде всего нас и наших телезрителей интересует, в каком состоянии на сегодняшний день находятся посевы озимых культур на Харьковщине. А зерновые в области составляют порядка 50% всей зерновой группы, поэтому, конечно, для нас это очень важный аспект нашей работы. И по состоянию на сегодняшний день, те зимы, которые были посеяны еще с осени прошлого года, а это порядка 502 тысяч гектар, порядка 65-70% это хорошее состояние, 35% удовлетворительное, и порядка только 1% примерно, это слабые и изреженные. Поэтому то состояние, которое есть на сегодняшний день, у нас не вызывает опасения. Но тем не менее, как мы все понимаем, что если, допустим, посев в этом году, он был оптимальный, и осадков хватало, и погодные условия были прекрасные, то сейчас уже нам в январе месяце зима начала приносить определенные сюрпризы. Но пока это не вызывает катастрофических каких-то последствий. Тем не менее, Зима еще не закончилась э, и будем надеяться, что э, погодные условия резко не изменятся, то есть не будет резкого понижения температуры. И в том состоянии, в котором на сегодняшний день азимы э, пребывают, а мы, в общем-то, мониторим эту ситуацию э, порядка раз в неделю или даже два раза в неделю, когда изменяется как-то температура вместе с учеными, с Институтом Юрьева, то те монолиты, которые уже взяты, они, в общем-то, показывают о том, что э, в основном практически 100%, как я уже сказал, сказал, они живы и будем надеяться, что в дальнейшем они сохранят, сохранят то состояние, в котором они есть. Понятно. Виталий Владимирович, скажите, пожалуйста, вот пассивная кампания 2013 года, какие ее особенности? Есть ли какая-то проблематика? Какие уже есть пути решения? Как я уже сказал, первое о том, что... Таких катаклизмов, которые были осенью 2011 года, э, слава богу, в 2012 году осенью мы не, не, таких не происходило, поэтому э, хватало и осадков, и э, те, температурный режим был нормальный. Единственное, что мы, в общем-то. Э, большое внимание в этом году при посевной кампании уделяли э, тем э, семенам, которыми были посеяны озимые. Э, что имеется в виду? Ну, первое – это рекомендуемые сорта для Харьковской области. Э, второе – это репродукция не ниже второй репродукции, и это выдержали практически все районы, где-то на уровне 96 по Харьковской области была посеяна репродукция не ниже, чем вторая. Есть незначительные – это мелкие фермерские хозяйства, которые посеяли, может быть, э, продукция не выше, чем вторая. Но, тем не менее, в общем, по Харьковской области, как я уже сказал, действительно, озимые посеяны были в оптимальные сроки, с оптимальными полностью выдерживались технологии посевов. И что дает нам возможность рассчитывать о том, что действительно они перезимуют хорошо. И уже весной мы не ожидаем большого пересева, хотя как вы понимаете, сельское хозяйство ⁇ это достаточно рисковая э, деятельность, поэтому э, если не будет никаких серьезных изменений погодных условий, э, то мы не рассчитываем на большой пересев. Виталий Владимирович, можно немножечко подробнее рассказать о семинаре обучения, который прошел на днях в Змейском районе? Да, действительно, с 4 по 8 февраля в Змеевском районе мы провели э, семинар обучения для э, замглава администрации по вопросам АПК и начальником сельхозуправлений. Э, ну, чем продиктовано вообще проведение этого семинара учебы? Мы видим, что те изменения в законодательстве, те, те изменения во всех э, сферах, которые касаются сельского хозяйства, они настолько стремительны, что иногда просто в силу занятости наши люди которые работают в этой сфере не всегда даже успевают для того чтобы отследить эти изменения поэтому было принято решение о том что провести такой семинар учебу э, при том она была э, так сказать с выездом для того чтобы э, не отвлекали какие-то текущие вопросы э, наших работников которые занимаются сельским хозяйством в районах была проведена такая семинар учеба э, было освещено порядка 50 тем э, том темы касались всех э, направлений, это и земельные вопросы, и юридические вопросы, и вопросы, которые касаются именно специфики по науке растениеводства и животноводства по науке, и по статистике по отчетности, и вообще все практические рекомендации, вплоть до завернения громадян, потому что это тоже является, в общем-то, работой и немаловажно Почему? Потому что очень часто люди со своими проблемами, со своими вопросами обращаются в управление сельскохозяйственным Хозяйства и уровень тех специалистов, которые дают эти ответы, зависит от того, насколько они информированы, насколько они обучены. Поэтому мы провели такой семинар. Мы считаем, что это будет и в дальнейшем. Сейчас пойдут семинары и учебы для конкретно для руководителей сельхозпредприятий, конкретно для агрономов, для животноводов, поэтому это уже будет более такая со своей профессиональной спецификой, но тем не менее, те 38 лекторов, которые у нас поучаствовали в проведении занятий, а занятия проходили с утра, с перерывом на обед и до вечера, я думаю, что те знания, которые получили замы по АПК райгосадминистрации начальники управлений, они им помогут весь этот сельхозгод использовать те полученные знания. И не только просто из-за того, что они получили все ответы на все поставленные вопросы. Вы знаете прекрасно о том, что все ответы невозможно получить, что касается и землепользования, и вообще земельных отношений. Но тем не менее мы, в общем-то, дали возможность чтобы они понимали с каким вопросом куда они могут обратиться получить квалифицированную помощь и ответы на те вопросы которые будут у них возникать в течение этого года ну и самое главное они пообщались между собой что тоже немаловажно почему потому что иногда ну, всего знать нельзя и если есть допустим какая то заминка или какая то может быть упущение у одного района он всегда созвонится со своим коллегой в другом районе где это может быть в чем то лучше и всегда посоветуются выработать позицию мы Естественно, будем продолжать это направление по обучению. Почему? Потому что ну, не секрет, что в любом деле подготовленность кадров – это очень большое имеет значение. И я надеюсь, что это несет нам определенные результаты не только о том, что э, по подготовленности кадров. Но я думаю, на результатах в общем по сельскому хозяйству для Харьковской области. Потому что э, ну, от того, насколько мы умеем э, собрать необходимую информацию, про, провести какой-то анализ, э, зависит очень многое э, уже в конечном результате. Поэтому я думаю, что эта учеба была полезна, и как я уже сказал, мы будем продолжать эту работу. Виталий Владимирович, вопрос о государственной поддержке. Государственная поддержка АПК в 2013 году. Какая она предусмотрена? Вы знаете, что касается государственной поддержки вообще в сельском хозяйстве, очень много идет дискуссий. Вот какой путь выбрать. То есть помогать тем, которые достигают определенных хороших результатов, или помогать те, которые наоборот отстающие. В общем-то дискуссия эта продолжается. На сегодняшний день большое внимание министерство уделяет это поддержке в прежде всего вот, населения в сельском хозяйстве. Или э, это индивидуальное хозяйство, э, или это особые солянское господарство, либо это сельхозкооперативы. И самое главное, вот, э, прекрасно проработала 2012 год и она будет работать и в 2013 году. Вот сейчас с небольшими изменениями в постанове Кабинета министров. Это дотация на содержание молодняка в так называемых частных подвериях. Вот мы видим реальный результат. Почему? Потому что каждый, кто вырастил теленка от 3 до 15 месяцев, каждые 3 месяца получал 250 гривен государственной дотации за то, что он, за то, что он его продолжает держать, а не сдает его на мясокомбинат или на мясо раньше. И это нам дало примерно пока по статистической отчетности, то, что мы видим, порядка 4,8% увеличения Поголовье этого молодняка в частных хозяйствах. Поэтому в основном это будет связано с индивидуальным подходом именно людям. Кроме этого, большое внимание и министерство, а мы сейчас здесь на местах уделяем созданию сельхозкооперативов, которые будут, будут создаваться в селах и разрабатывается ряд программ по поддержке этих сельхозкооперативов. Я думаю, тоже это, это перспективное направление. Ну и кроме этого, тоже что сохраняется, это и компенсация по кредитным ставкам, это компенсация за приобретение техники и за реконструкции строительства телства животноводчих помещень, м, тому эти програми все будуть работать. Я благодарю вас за участие в нашей программе. Спасибо большое. До Спасибо до вам. Партнер програми Агрофірма Сади України. Ціни на ринках області, де найвигідніше продати і купити основні продукти харчування. Центральний ринок. Картопля 2,5-4 гривні, цибуля 2-3 гривні. Водолазький – картопля 3 гривні, Цибуля 3-10 гривень. Первомайський. Картопля 2,5 гривні. Цибуля 3 гривні. Центральний ринок. Капуста 3,4. Яйця 7,5 11 гривень. Водолайський. Капуста 3,4 гривні. Яйця 8,12 гривень. Первомайський капуста 3,5 гривні. Яйця 8,5 12 гривень. Центральний ринок. Олія 13-15 гривень за літр. Свинина 48-60 гривень кілограм. Водолазький олія 16-18. Свинина 45-70 гривень. Первомайський олія 13-16 гривень. Свинина 45-48 гривень. У наступному випуску програми ми розкажемо про новини аграріїв. На вас чекають секрети елементарного успіху бізнесу. Незмінним залишається головне – в нашій програмі ви завжди почуєте людей, котрі не забувають, звідки ми всі родом.